Аллея сакур в Парке Победы. В Одессе высадили десяток деревьев японской вишни. Саженцы горожанам подарили японцы в знак дружбы двух стран. Рядом с новыми деревьями установили небольшую памятную табличку. Такие акции проведут в 22 городах Украины. Будет и ответ из Одессы. В Японии планируют установить символ нашего города – якорь. В этом году 25 лет дипломатических отношений между Японией и Украиной. Кроме того, 2017 год Японии в Украине. В связи с этим мы посадили сакуры в вашем городе.